Так, здравствуйте. Вы бы спросили про транспортировочные болты. Транспортировочные болты все сняты вот здесь. Вот. Вот. И заглушечки поставил. Вот. Скрип. Сейчас покажу скрип. Ну, то есть включаешь машинку и начинаешь стирать. Вот барабан крутится не быстро, короче. Скрип появляется в этой части где-то. Ну, я так понял, что вот корпус где-то. Вот барабан начинает, короче. Ну, то есть в ту сторону. Он когда крутится, амортизирует, и вот на той стороне, вот сейчас, ну, это на маленьких оборотах. А когда там отжим, там 600 оборотов, то вообще невыносимо слушать этот скрип. С этой стороны нету, то есть здесь амортизатор нормально. А с этой стороны скрип вообще ужасный. Но машинка не скачет, ничего. Ну, то есть вот когда сюда барабан делаешь и в ту сторону, там скрипа нет. Скрип вот в той стороне. Ну там. Или это амортизатор, или корпус, я понять не могу. Вот. То есть первая стирка была нормально, где-то дня через 3 еще одну стирку поставили, где-то 15-минутную. И все, и вот такой вот звук появился. Звук где-то вот в этом месте машинки. Вот здесь где-то. Ну, а так она, ну, все, ножки выставлены, стоит.